Ну, сейчас по Украине много таких акций проходит. Это и пенитенциарная служба, это и МВД, милиция, ГАИ у нас были. Много студентов до окончания учебного года. Вот. И много людей, которые просто неравнодушны и приходят к нам для того, чтобы сдать кровь. В такие моменты, как сейчас, в принципе, люди сдают охотно, безвозмездно кровь. Приходится некоторых даже отговаривать, потому что человек очень хочет сдать, а ему по тем или иным показаниям невозможно это сделать. Это может нанести вред его здоровью. Вот. Но люди правдами и неправдами стараются это сделать. Сада срочной службы маршал Никита Юрьевич, родом из Луганска. Делал свой взнос. Знаю, что с детства человеческая жизнь бесценна. Вот, если есть какая-то возможность ее спасти, я ее постараюсь сделать все возможное, чтобы использовать. Все последних событий ну, на АТО в Луганском, нам дома у меня на родине. Надеюсь, чем-то помочь своим товарищам. Надеюсь, что кровь не пропадет зря.